Друзья, слышите, какая у нас погода? Ветрище какой дует ужасный. Ужас. Целый день сегодня такой ветер дует. Солнца нету, все сковало льдом опять, покрылось у нас. Целый день ветер сильный дует ужасный. 7 марта. Маркиз, что, тоже замерз, бедный? Бегаешь, не знаешь, в какую сторону тебе, да? Погода ужасная. Ужасная погода у нас. Кто не хочет мне позировать? Одного поймала. Малыша. Ну что, дружочек? Вот какие кролики. Крольчатки такие у нас маленькие. Что, хочешь спрыгнуть с клетки, да? Хочешь спрыгнуть? Ну давай. Прыгай, давай, давай, давай. Давай, малыш. Ух вы, друзья. Друзья. Свободно себе тут бегают, плодятся. Все грызут, правда, тоже вон обгрызли эти домики. Ничего. Опять беременные, смотрю, кролишки здесь, крольчихи. Ну, здесь тепло. Тепло, сейчас все равно теплее, чем на улице содержать. Закрытое помещение. Пол, землю они тоже здесь не роют, потому что здесь бетон снизу. Так, сено им бросаю, кушать даю. Плодятся себе потихоньку. Все, малышок, не боишься уже, сидишь, а? Остальные попрятались уже, друзья. Иди, иди в свой домик, иди, иди, иди. Вот, молодец, все, побежал, там теплее, да?